Это третья часть. Да, опять он выключился, мой телефон. И опять мы не попрощались. Варя. Варя, ну что ты такая разгильдяйка? Ну и скоро мы будем... Разбега, Да тихо, Ева, я разговариваю с ребятами. Вот, короче, мы сейчас будем с разбега теперь бегать. Ты моя девочка моя, перепрыгать. На, иди сюда, иди сюда. А, я чуть не умерла тут. Ты вот сюда подойди, на. Оба. Варя, Варя, лови. Она не задела. Ну, немножко задела, но не развалила. Давай. Оба, молодец. Опа, уже. Иди сюда. Иди сюда. Беги. Задела. Варя, сиди там. Иди сюда, Варя. Иди сюда. Давай, перешагивай, перешагивай. Лапу одну. Иди сюда. На. Возьми, возьми, возьми. Да, знаете, как конь, как конь, как конь. Конь наш. Будешь конь? Будешь конь? Конь будешь? Я испугалась. Давай перешагивай. Давай открывай. Моя девочка. Блин, она наступила. Иди сюда. Иди сюда. Это жопа, да, вот именно. Сейчас она у нас... Сидеть. Сиди. Все, молодец. Пока посиди, отдохни. Сидеть. Надо ей говорить. Варечка, сиди, моя девочка. Да, ты девочка. Ты девочка, наша припевочка. Да, она радуется. Лера, а когда она села, надо сказать, Оба! молодец, сидеть. Хорошо, Лера? Чтобы Тимончик. она запомнила эту команду. Сидеть. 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 Молодец, моя умничка. Ты моя девочка. И подскажи, Да нет. сидеть. Нет, моя девочка сидит. На, бери, бери, бери. Можно брать, можно. Вот так. Сейчас мы посмотрим. У нас осталось 2, и потом мы сделаем это с кошкой. Да. Теперь мы будем вот так держать, смотреть, как она будет перепрыгивать. Варя, бери. Варя, иди сюда. Оба. Ну, сейчас мы покажем. Ребята, блин, собака что-то, не знаю, вот так вот камера. Опа, задела. Ну, ребят, пока что всем пока. Ставьте лайк, говорите, давайте ставим лайк Варе. Да, Варечка тоже вас любит. Ради Вари. А если вы поставите лайк, Варя, наверное, научится Да. всему. И сейчас будет у нас потом гость. Уже, наверное, заждался Мурка. Вот смотри, видишь, Мурка там уже.